Перед нами находится откашливатель Comfort Cough Plus. Мы сейчас хотим настроить режим экстрапульмональной перкуссии. Что мы делаем для этого? Ну вот на лицевой панели есть кнопка мод. Мы на нее нажимаем и выбираем режим. Есть автоматический, ручной и вот как раз таки перкуссионный. Здесь можно задать, получается, время терапии, ну, самого, получается... До скольки минут? 29. Угу. Ну, видимо, до 30 даже. До 30 минут.